Телепроект Новий день продовжує свою роботу у прямому ефірі і ми переходимо до наступної теми. Хочу представити нашу гостю студії Тетяна Петрова, психолог, правозахисник. Пані Тетяно, вітаю вас. Так, і будемо сьогодні ми говорити на таку теж актуальну тему. Ми дійсно зараз живемо у непрості часи, і кожного дня з екранів телебачення, з інтернету ми бачимо суцільний негатив. Дійсно, йдуть війни, локальні конфлікти на дорогах постійно вмирають люди, так, і, і трапляються авіакатастрофи, і таке інше. І дуже мабуть, складно за таких умов не розчаруватись. Так, ну, одни, даже просвещенные люди и в целом. Я такое понятие, как разочарование суспільства в целом. Вот на вашу думку, чему сегодня так происходит, как, як, ну, может, это глобально так запитати, як все ж таки подолати це явище. Здравствуйте, дорогие телезрители. Это интересный вопрос и он очень актуальный. Вообще разочарование человека как такового и общества в целом, оно имеет одну единственную причину – это ожидание. Когда человек имеет ожидание, они не оправдываются, он разочаровывается. Вот приведу обыкновенный пример. Вот свадьба, молодые люди вступают в брак. Что они ожидают? Они ожидают любви до конца жизни, они ожидают хороших отношений, они ожидают... А когда начинается совместная жизнь, их ожидания не оправдываются, в результате чего появляется целый ряд разводов, у нас сейчас 60% разводов. Они не поняли, что брак – это только ключ к тому, что они должны построить. Вот эту любовь, вот эти хорошие отношения, эту семью крепкую они должны построить. Сам брак не дает им гарантии вот этих ожиданий. А люди об этом не думают. Что происходит в нашем обществе? В нашем обществе происходит следующее. Наша страна поменяла курс, вышла на другую дорогу и больше ничего. Она только поменяла курс, как корабль. Вот он шел по одной траектории, по одному пути курсу, и он развернулся на другой. Ничего еще не случилось, ничего не произошло. Для того, чтобы выйти к цели, куда корабль задумал себе идти, нужно, чтобы не только капитан курс поменял нужно чтобы каждый команда на своем месте выполняла свою работу, чтобы механики, там, лоцманы и так дальше работали. провожу аналогию с обществом, мы сегодня, когда наша страна поменяла курс, должны работать в направлении достижения той цели, которую мы себе поставили. И хочу обратить внимание всех наших граждан, что мы не пассажиры на этом корабле. Мы механики, мы лоцманы, мы капитаны и так дальше и тому подобное. Поэтому от нас зависит, как мы будем выполнять свою работу для того, чтобы максимально быстро прийти к той цели. К сожалению, наш народ ничего не делает абсолютно. То есть сам по себе не работает в направлении того курса, который мы сегодня выбрали. Вот приведу банальный пример. За неделю до выборов я возвращаюсь из Варшавы, еду на маршрутном такси, и в этом маршрутном такси все молодежь 30 лет и все одесситы. Вот это удивительно. Ну, я начала проводить работу с молодежью. И они говорят, да, я говорю, вот у нас страна, вот выходим мы, так сказать, к Европе движемся. Они говорят, да, мы движемся к Европе. Ну вот мы тут гостим вот в Польше, так там вот так работают, как мы, а получают гораздо больше и гораздо гораздо больше у них возможностей. Я говорю, я все прекрасно понимаю, но нам же нужно это создать и объясняем. А потом спрашиваю, кстати, говорю, через неделю выборы, вы за кого голосовать будете? Они говорят, а кого там, кого-то, кто там вообще баллотируется? Вот ответ на вопрос. То есть, а я спрашиваю, а вы знаете, спросили у своих друзей в Варшаве, в Польше, где вы были, о том, как они ходят на голосование? Знают ли они за кого голосовать? Их выбор осознанный. Ну и результат на лицо. 30% в Одессе проголосовало. Да? То есть человек не берет ответственность на себя за то, что происходит в стране. Вот. А он только ожидает. Вот первая причина разочарований, потому что он не получает желаемого, ожидаемого, но причина в нем, потому что он не берет ответственности на себя. Так, це перше. Yeah. А ну зрозуміло, що ну як я вас з я вас правильно зрозуміла, дійсно ця така може інфантильність, трошки да, молодого покоління, що вони не дуже сприймають, взагалі ну, не дуже цікавляться, по перше, політикою і не ходять на вибори, і це ну треба змінювати, так теж. вы знаете может инфантильность а может, может просто недопонимание то есть в нашем обществе нет э, воспитательной работы в самом хорошем смысле этого слова чтобы каждый человек понимал что, э, о, что государство это он лично мне часто говорят вот государство должно. А я всегда спрашиваю, покажите мне, пожалуйста, где это государство, познакомьте меня с ним, я хочу с ним поговорить. Они говорят, о, да, государство – это я, да, государство – это я. Вот нет понимания общества, и не только у молодежи. Нет понимания у зрелых людей, которые сегодня возмущаются, что у них не такие пенсии, что коррупция продолжается. А между тем, вот, пожалуйста, два месяца назад поменять, оформить машину, три с половиной тысячи гривен. А я спрашиваю, а почему? Ведь можно бесплатно. А я не хочу в очереди стоять. Спрашиваю, почему врачам платите за их обслуживание, в то время как они получают за это зарплату, а в государственных учреждениях у нас бесплатное лечение. А боюсь, плохо на меня смотреть будут. Вот просто ответ такой, на меня будет плохо врач смотреть. Так скажите мне, пожалуйста, если мы сами способствуем коррупции, мы приносим эти взятки и возмущаемся, что закон о коррупции не работает. Все, что можно было сделать капитаном, это создать закон это поменять курс это направить на, новое, на новую траекторию корабль но извините меня уже в этом направлении идти должна команда мы должны не давать взятки а если мы от нас требуют пойти и донести вот я когда провожу семинары читаю лекции я всегда говорю мы должны научиться доносить Доносить на тех, кто нарушает закон, на коррупционеров, на тех, кто ворует, и так дальше. И тогда будет какое-то движение то есть взять на себя ответственность. Это первый момент. Я снова возвращаюсь ко второму. И второй момент. Вы знаете, наше общество в целом, оно обладатель такого очень негативного мышления. Если взять отдельно человека, то у каждого человека в голове есть две коробочки. Условно одна коробочка, в которую мы складываем все позитивное, с чем мы встречаемся в жизни, и вторая коробочка, в которую мы складываем все негативное, с чем встречаемся в жизни. Мы утром просыпаемся, и эта коробочка начинает заполняться. Человек позитивно мыслящий, он, встречаясь с каким-то хорошим событием в жизни, он складывает в коробочку с плюсом, а когда он что-то встречает такое, то, что ему не нравится, что-то условно плохое, он говорит: "О, это пройдет, это, это случайность". В результате к концу дня у него заполняется коробочка с плюсом, и он чувствует, что да, класс, все движется вперед. Наше же общество, наоборот, оно заполняет свою коробочку с минусом. Вот то, что происходит в обществе хорошего, реформы, которые реально есть, они еще не работают в той силе, но они есть. Мы проходим мимо них. И даже не обращаем на это внимания. Люди даже вообще не акцентируют внимание на том, что есть на самом деле. Зато, если что-то не получается, они в эту коробочку с минусом складывают, и у них создается впечатление у каждого человека в отдельности и у общества в целом, что реформ нет. И мы везде с этим встречаемся. В социальных сетях реформ нет. В транспорте реформ нет. Где бы ни говорили, реформ нет. Так вот, есть реформы. Реформы есть, но они еще до конца не работают. Вот давайте возьмем обыкновенные субсидии. Вот я езжу в транспорте, и бабушки все время с этими субсидиями, с этим газом все время идут разговоры. Вот честно сказать, вот мой муж оформил субсидии. Это очень серьезная помощь. На самом деле, мы даже честно не думали. Но мы оформили раз, как бы, возможно, оформить мы это оформили. И когда люди говорят о субсидиях, что вот, нет, все плохо, газ дорогой, я спрашиваю, вы оформили? Нет. Почему? Некоторые говорят, дом заберут. Если я оформлюсь, да, есть такие бабушки э, за городом, которые говорят: да, дом заберут, или, допустим, потом возвращать надо будет. То есть я не могу понять вообще, чек не пробовал, не оформлял, и тем не менее он знает, что ничего не работает. Ну, мабуть, эти думки у них тоже не на порожнем месте выникают, тоже, может, кто-то работает на те, щоб, ну, таку, як, як то, чтобы, ну, такую, как то на мову, зерно сомнения, да, закинуть. Ну, вполне возможно, конечно, идет же борьба, конечно, зерно сомнения, но оно же прорастает не у всех, правда? то есть мне кажется что очень уместно вот хорошо что мы с вами сейчас говорим очень уместно вашему каналу потому что его смотрит область целая рассказывать людям реальную ситуацию и рассказывать о конкретных изменениях которые есть вот наша полиция например ну мы уже вот мой муж сталкивался неоднократно с работой вот этих полицейских на дороге это совсем другие люди они совсем по другому разговаривают это абсолютно абсолютно это, это европейская Европейский подход к водителю, который нарушил правила. Ну, може, дійсно, що наші водії вони ще до цього не звикли, і вони іноді такі шоковані, коли просто підходять і запитують: А як у вас справи? Так, ну, людина не розуміє, що від неї хочуть, бо дійсно цей менталітет ми звикли до того, що просто так нічого не відбувається, і просто так не можуть поцікавитись, як в тебе справи. Звісно, ну, те, що... звісно. От я приведу такий примір, Мій муж під знаком становився к нему, підходять і кажуть: ви бачили знак? Він каже, я не бачив. А от він висить, він каже, я не видел. А вот он И тут его пассажирка, с которой он приехал на привоз, бежит и кричит, денег не дам, денег не дам. Он говорит, мне так стыдно стало. Этот парень говорит, а я не спрошу денег, я просто хочу разгрузить дорогу около привоза. Он не оштрафовал, он никаких санкций не применил. Вот правильно, люди, менталитет людей такой, негативное мышление. Вот то, о чем мы говорим, негативное мышление. Помним все плохое, а хорошее не хотим впитывать, не хотим меняться. Загрибач, что ты находишь? Да, да, потому что человек с низким тоном эмоциональным ему комфортнее в негативе. Вот есть такие психологические как бы моменты, которых можно сказать. Человек позитивный, это который все время находится в приподнятом, в таком оптимистическом настроении, и он впитывает, естественно, естественно только плюс. А тот, кто находится в подавленном, в страхе, в обиде, да, он впитывает соответствующие вибрации. И вот, к сожалению, наше общество сегодня такое, что даже те изменения, которые идут, они не в состоянии увидеть. И нужно о них рассказывать, говорить, доносить до каждого человека, в каждой беседе. Okay. <laughs> Ну, дійсно, це саме те, що ми зараз робимо. Ну, не перший раз ми говоримо про необхідність цих змін і донесення до людей цієї інформації. Дійсно, дуже ну, важливо, так, щоб людина сприймала все ж таки позитив. Але ну, ви сказали, що більшість людей, так ну виявляється, що більшість людей чомусь у нашому суспільстві вона така ну, спрямована на негатив, і тобто, як ви кажете, постійно в образах, постійно у страху знаходять. чему э, такая тенденция почему все ж таки ну, большинство людей э, так с свит ну э, дело в том что особенности нашей страны они таковы ну вспомните э, советский союз вспомните как зародился советский союз это были сталинские времена это был страх это не Человек не познакомился со свободой как таковой, со своей собственной свободой, со свободой общества. И так выросли несколько поколений. И естественно, что когда человек может стать свободным и может взять ответственность за то, что происходит в его стране, он к этому не готов. И мы сегодня, к сожалению, в эти тяжелые времена не можем опереться на народ. Мы должны его сначала подготовить к тому, что он только он может создать для себя ту жизнь о которой он мечтает и никто не, с неба не упадет замечательный президент великолепный премьер просто так с луны который все возьмет и на блюде через голубой колебочкой принесет и пенсию и, и так дальше. Такого не будет. Только мы сами себе можем это построить. Вот это очень важно понять каждому и не лениться это строить. Еще момент. То есть, кроме того, что ты это понимаешь, нужно не лениться, шевелиться, не проходить мимо беззакония, вмешиваться в это. Понимаете, трудиться духовно. Так, паня Татьяна, зразумела вас мы маємо телефонный звонок. Прошу, вы в прямом эфире назовите себя и ставьте вопрос. Доброе утро, Лидия. Уважаемая Татьяна Петровна, я согласна с вами о том, что народ у нас очень пассивный сейчас, и он не ходит на выборы. Я даже считаю, вот лично мое мнение, конечно, не знаю, как вы, что это нужно вести, может быть, даже законодательно, потому что не только наше право, это обязанность, а раз она обязанность, она должна как-то, вот, соответственно, я так, ну, это мое мнение. Но здесь и другой вопрос. Это есть роль народа в истории, да, и роль личности в истории. Так вот, народ у нас ну, обвиняют уже народ. Там российский народ не такой, украинский народ не такой, это неправильно. Есть и роль личности. Вот у нас, не, извините, с распадом. Союза, и пришли все президенты, я не говорю, там, что они такие сильно плохие, но они пошли не туда, куда, говорится, не туда пошли, понимаете, не туда повели народ. И вот привели к чему? То есть личности у нас нету. Вот сейчас, ну что это такое, жить по-новому? Да, мы живем по-новому, в нищете, но вот эти личности, которые в Киеве, они не соответствуют, они ведут страну просто в тупик, они тупо выполняют все решения. Мы колониальная страна, и это тоже вопрос. А вот поэтому и народ такой. Поэтому нужно здесь, так сказать, и говорить не только о народе, но о тех людях, которые пришли к власти, имеют огромную власть, но они не имеют ответственности. Можно ответить? Мы вас услышали, да. Я отвечу, я отвечу словами Бисмарка, который сказал так. Каждый народ достоин того правителя, которого он имеет. Вы понимаете, Лидия, дело в том, что народ это не стадо баранов, который идет за вожаком. Народ это... Разумные, сознательные люди. И они выбирают себе подобного. Я всегда говорю и настаиваю на этом, что наше правительство, те, кто мы, кого мы выбрали, это наше духовное зеркало. Если мы хотим увидеть, какие мы есть, мы должны посмотреть на то, кто у нас стоит во главе страны. Это мы. И не, э, думать о том, что мы белые и пушистые, и вдруг каким-то несказочным образом э, приходят правители вот такие плохие, это все-таки некорректно. Нет, каждый народ выбирает соответствующего ему правителя. Поэтому, когда мы изменимся, когда мы научимся брать ответственность за свою жизнь сами, тогда мы будем приводить к власти тех, кто возьмут ответственность за страну. И только так, роль личности, о которой вы говорите, и роль э, э, народа немножечко по-другому нужно рассматривать. Все-таки народ определяющую роль играет. Он выбирает эту личность. Так, пані Тетяно, дякую за відповідь, і е, не дуже багато часу у нас залишилось, то можемо підсумувати нашу розмову. Е, дійсно, що на вашу думку сьогодні ну такі основні пункти, що треба робити, аби, аби подолати це негативне явище, таке як розчарування. Ну от ми вже сказали, що поскольку дві причини перше відсутність необхідності внутрішньо взяти відповідальність на себе, то потрібно цю відповідальність на себе взяти. Просто не лениться и не бояться и почувствовать себя э, единственным, э, единственной причиной каждой себя причиной э, создания общества, такого, которое оно есть. Это первое. И второе мыслить позитивно, э, думать о том, что видеть хорошее. А если есть что-то плохое, пытаться это изменить. И я хочу такую фразу в конце сказать: вот и для Лидии тоже: есть такая фраза: у Бога нет рук, кроме твоих. И мы. Своими руками можем создать то, что мы хотим создать. тільки своїми руками так дуже важливо, щоб дійсно ці слова були почуті, щоб люди, врешті-решт, ну зрозуміли, і принаймні більше уваги поділяли дійсно якимось таким приємним позитивним моментам, так як ви казали, і може тоді нарешті все зміниться на краще, так у нашому житті і в цілому у житті суспільства. Ми надіємося на це, навіть уверений, що так оно і буде. Що ж, пані Тетяно, дякую вам за участь у програмі. Нагадаю, що ми спілкувалися з Тетяною Петровою, психологом. А наша програма. Тим часом завершується. Хочу всім подякувати за те, що нас дивились кожного ранку, о 9-й годині. Телепроект новий день у прямому ефірі. Тож приєднуйтесь до нас, телефонуйте нам. Це нам дуже приємно. А я кажу вам до побачення! Хай щастить!